Здравствуйте, дорогие зрители! Мы благодарим всех за участие в голосовании. И сегодня представляем вам мастер-класс по вязанию модели, которая победила в нашем голосовании. Мы с вами научимся вязать красивую ажурную кофточку. Ее размер 44. Работу по выполнению этого изделия мы условно разделим на несколько этапов. Сначала научимся вязать нежный мотив. Затем узнаем, как соединить такие мотивы в единое полотно. Всего для нашего изделия необходимо будет выполнить 50 таких мотивов. Для переда и спинки необходимо выполнить 4 полосы по 8 мотивов в каждой. И для рукавов необходимо выполнить по 9 мотивов. Для каждого рукава 3 полосы по 3 мотива. Далее приступаем к выполнению верхней части нашего изделия. И обращаю ваше внимание, что при вязании верхней части изделия мы используем 2 вида убавлений или сокращений. Сначала мы выполняем убавление в области пройм, а затем сокращаем за счет уменьшения количества воздушных петель в арках. Количество ровных рядов и рядов с сокращениями определяется строго примерками и зависит от размера вашего изделия, особенностей вашей фигуры, толщины пряжи и плотности вязания. После выполнения верхней части необходимо будет связать ворот-стойку, выполнить обвязку низа изделия и рукавов, пришить красивую застежку. Для работы нам понадобится хлопчатобумажная пряжа, крючок, маркеры, сантиметровая лента, ножницы и вот такая красивая застежечка. Она выполнена в виде крючочка. Начинаем выполнение нашего мотива с 10 воздушных петель, замкнутых кольцом. Приступаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Выполнили. Вводим крючок в первую воздушную петелечку и выполняем соединительную. Наше с вами колечко готово. И мы можем приступить к выполнению следующего ряда. Ряда арочек. Выполняем 1 воздушную петлю подъема. И далее вяжем арку из 10 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Выполнили. Крючок вводим в наше колечко и выполняем столбик без накида. Далее еще одна арочка из 10 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Выполнили. Опять столбик без накида в колечко. Провязали. Таких арочек у нас с вами должно получиться 5. 2 готово. И нам еще осталось выполнить 3. Мы с вами связали 5 арочек из 10 воздушных петель, как и договаривались. По узору нам нужно выполнить их 6. Давайте посмотрим, как мы выполним 6-ю арку. Мы выполняем 4 воздушных. 1, 2, 3, 4. И далее вяжем столбик с 3 накидами. 3 накида на крючок.
Вводим крючок в первую воздушную петелечку подъема и выполняем этот столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. 2 петелечки вместе. Наша 6-я арка готова. И теперь нам очень удобно переходить к выполнению следующего ряда. Мы выполняем 1 воздушную петелечку подъема и под наш столбик вводим крючок и выполняем столбик без накида. Связали. Далее вяжем арочку из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Выполнили. Под следующую арочку вводим крючок и провязываем 2 столбика без накида. 1, 2. Далее опять арочка из 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И 2 столбика без накида под нашу арку. 1 и 2. Так мы с вами будем выполнять до конца ряда. Единственное, мы не выполняем последнюю арочку. Я покажу, как ее выполнить. Мы выполнили арочки из 8 воздушных петель. И как и договорились, последнюю арочку мы с вами опять же заменим, чтобы нам удобно было переходить к следующему ряду. Выполняем 3 воздушные и столбик с 3 накидами в нашу первую воздушную петелечку подъема. Аккуратненько, не спеша. Вот таким образом мы заменили нашу последнюю арочку. И теперь нам удобно переходить к выполнению следующего ряда. И мы приступим. Выполняем 1 воздушную и выполняем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Выполнили. Далее выполняем еще 1 столбик без накида, предыдущий ряд. Здесь у нас получается воздушную петелечку подъема. Еще раз повторим. Вот таким образом выполнили. Далее вяжем арочку из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И опять же под следующую арочку выполняем 5 столбиков без накида. Раз, 2, 3, 4, 5. И 1 столбик мы выполняем, вершинку столбика предыдущего ряда. Давайте еще раз выполним. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 столбиков под арку. 1, 2, 3, 4, 5 и 1 вершинку. Таким образом мы с вами выполняем до конца ряда. Опять же, не выполняем последнюю арочку. Мы выполнили с вами ряд без последней арочки, как и договорились, и заменяем ее на 3 воздушных и столбик с 3 накидами, который выполняем в первую воздушную петелечку подъема. 1, 2, 3. Выполнили.
Наш с вами ряд завершен. И нам теперь удобно, и мы можем приступить к выполнению следующего ряда. Для этого мы выполняем одну воздушную петелечку подъема. Далее выполняем 4 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И выполняем 2 столбика без накида непосредственно в вершинку столбиков. Здесь у нас будет вершинку, точнее воздушную петелечку 1 столбик, и 1 столбик будет вершинку. Выполнили. Далее опять арочка из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Под арочку вводим крючок и выполняем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 2 столбика в вершинку столбиков предыдущего ряда. 1, 2. И давайте еще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 5 столбиков без накида под арку. 1, 2, 3, 4, 5 и 2 столбика вершинки. 1, 2. Выполнили. Так мы с вами будем выполнять до конца ряда, и опять же не провязывая последнюю арочку. Последнюю арочку мы с вами, как и ранее это делали, заменим на 3 воздушные. 1, 2, 3 и столбик с 3 накидами. Вводим крючок в первую воздушную петелечку подъема и провязываем наш столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. И наша последняя арочка готова. И мы можем теперь приступить к выполнению следующего нашего ряда. Для этого мы опять же выполняем одну воздушную петелечку подъема, провязываем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И теперь провязываем 3 столбика без накида вершинки столбиков. Первый столбик у нас будет воздушную петелечку подъема провязан, а 2 последующих вершинки. Всего их 3 провязывается. Вот таким образом. И продолжаем. Опять арочка из 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вводим крючок под арку и выполняем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 5. Выполнили. Далее мы с вами выполняем 3 столбика вершинки. 1, 2, 3. Выполнили. И далее опять арочка из 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 столбиков. 1, 2, 3, 4, 5 и 3 столбика вершинки столбиков предыдущего ряда. 1, 2,
3. И так мы с вами будем продолжать до конца ряда. Опять же, не провязывая последнюю арочку. Выполняем последнюю нашу арочку. 3 воздушных, 1, 2, 3, и столбик с 3 накидами. Мы провязываем нашу первую воздушную петелечку подъема. 1, 2, 3 и 2 петелечки вместе. Наш с вами ряд завершен, и мы можем приступить к выполнению следующего ряда. Для этого мы выполняем одну воздушную петелечку подъема. Также провязываем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И далее провязываем 5 столбиков без накида в вершинку наших столбиков. Первый столбик у нас провязывается в петлю подъема. Это будет первый. И далее в каждую вершинку. Второй, третий, четвертый и пятый. Выполнили. Далее опять арочка из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Выполнили. И под следующую арочку провязываем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. И теперь 5 столбиков провязываем в вершинку столбиков предыдущего ряда. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Далее опять арочка из 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Выполнили. И опять под арку 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Есть. И далее еще 5 столбиков без накида в вершинке. 1, 2, 3, 4 и 5. Выполнили. Далее мы с вами выполняем так до конца ряда. И опять же не выполняем последнюю арочку. Выполняем последнюю арочку этого ряда. 3 воздушные и столбик с 3 накидами. Провязываем его в первую воздушную петелечку подъема. 1, 2, 3. Выполнили. Наш круговой ряд завершен, и мы можем приступить к выполнению следующего ряда. Для этого опять же выполняем одну воздушную петелечку подъема. Под столбик провязываем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Выполнили. И далее вяжем 7 столбиков без накида в вершинку столбиков предыдущего ряда. Первый столбик мы провязываем воздушную петелечку подъема. И далее продолжаем. Второй, третий, четвертый, пятый, шестой и седьмой.
выполнили. Далее выполняем арочку из 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Выполнили. Под арку вводим крючок и вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. И далее вершинку столбиков, точнее вершинки, выполняем 7 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Выполнили. Далее еще раз повторим. Арочка из 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Под арку 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 7 столбиков вершинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и последний 7 столбик. Так мы с вами выполняем до конца ряда, и последнюю арочку мы выполняем затем вместе. Мы завершаем выполнение нашего кругового ряда, и теперь очень внимательно вяжем последнюю арочку, точнее ее заменяем. Выполняем 4 воздушных петли. 1, 2, 3, 4. И вяжем столбик с 2 накидами. Выполнили 2 накида, вводим крючок в первую воздушную петелечку подъема и выполняем столбик с 2 накидами. Выполнили. Наш круговой ряд завершен, и приступаем к выполнению следующего ряда. Мы выполняем 1 воздушную петелечку подъема, далее вяжем под столбик с 2 накидами 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Выполнили. И далее вяжем 10 столбиков без накида вершинки столбиков. Первый столбик мы выполняем в петелечку подъема. Далее продолжаем вершинки. Это у нас 2 столбик с вами, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Выполнили. Далее вяжем арочку из 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Выполнили. И теперь под арку будем выполнять 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Выполнили. И далее опять 10 столбиков вершинки. Провязываем. 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И давайте еще раз повторим. Арочка из 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 столбика под арку. 1, 2, 3 и 4. И 10 столбиков вершинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и последний 10. Так мы с вами будем выполнять до конца ряда. И опять же, не выполняем последнюю арочку. Ее мы выполним вместе. Мы завершаем выполнение кругового ряда. И давайте выполним последнюю арочку. Выполняем 4 воздушные петелечки. 1, 2, 3, 4. И столбик с 2 накидами выполняем в первую воздушную петелечку подъема. Таким образом. Наша последняя арочка готова. Круговой ряд завершен. И теперь мы можем приступить к выполнению следующего ряда. Для выполнения следующего ряда мы вяжем 1 воздушную петлю подъема. Далее опять же выполняем 3 столбика без накида под наш столбик. 1, 2, 3. И далее вяжем 12 столбиков без накида в нашей вершинке. Первый столбик мы выполняем воздушную петелечку подъема, остальные вершинки. Это у нас первый и считаем. Второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, 8, 9, 10, 11 и последний 12 столбик без накида. Выполнили. Далее мы вяжем арочку из 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И под следующую арку выполняем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И 12 столбиков вершинки. Считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и последний 12 столбик. Выполнили. И давайте еще раз повторим. Также выполняем 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Под арку 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. И 12 столбиков вершинки. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так мы с вами будем продолжать до конца ряда. Опять же, не выполняем последнюю арочку. Завершаем наш ряд и выполняем арочку последнюю, как и договорились. Очень внимательно. Мы выполняем 5 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5. И 1 столбик с одним накидом. Вводим крючок в первую воздушную петелечку подъема и провязываем столбик с одним накидом. Теперь смотрим. Такой красивый у нас элемент с вами получается. А мы можем перейти к выполнению следующего ряда. Для этого мы выполняем 1 воздушную и далее выполняем 2 столбика без накида под столбик с накидом. 1, 2. Связали. Далее вяжем 14 столбиков без накида. Первый столбик в этом случае мы выполняем воздушную петелечку подъема и далее вершинку каждого столбика. Второй, третий, четвертый, пятый, шестой, седьмой, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и 14. Выполнили 14 столбиков вершинки. Далее вяжем арочку из 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И под арку провязываем 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Далее 14 столбиков без накида в вершинке. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и 14. Выполнили. И давайте еще раз повторим. 8 воздушных. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 столбика без накида под арку. 1, 2, 3 и 14 вершинки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Выполнили. Так мы с вами выполняем до конца ряда. И опять же не выполняем последнюю арочку. Давайте выполним последнюю арочку в нашем ряду. Выполняем 5 воздушных петель.
Раз, два, три, четыре, пять. И столбик с одним накидом в нашу воздушную петелечку подъема. Мы выполнили последнюю арочку, и нам остается выполнить еще один ряд нашего мотива. Для этого мы выполняем одну воздушную петлю подъема. Под столбик мы выполняем 2 столбика без накида. Раз, два. И далее провязываем 15 столбиков без накида вершинки. Первый столбик в данном случае мы провязываем в петлю подъема. Раз. Далее вершинки провязываем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и последний 15 столбик без накида. Выполнили. Далее выполняем арочку из 8 воздушных. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Под арку провязываем 3 столбика без накида. Раз, два, три. И далее 15 столбиков вершинки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и последний 15 выполнили. И еще раз повторим, выполняем арочку из 8 воздушных. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Далее 3 столбика без накида под арку. Раз, два, три. И далее вяжем 15 столбиков без накида вершинки. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15 столбик. Так мы с вами будем продолжать до конца ряда. И в этом ряду мы выполняем с вами все арочки из 8 воздушных петель, даже последнюю. Мы завершаем наш ряд. И после того, как выполнили последнюю арочку из 8 воздушных петель, вводим крючок в первую воздушную петелечку подъема, выполняем соединительную. Наш ряд завершен, ниточку можно обрезать. И мы с вами посмотрим на тот мотив, который у нас получился. На что хочу обратить ваше внимание. Первое — это то, как мы с вами выполняли переходы от одного ряда к другому. За счет того, что мы выполняли последнюю арочку нестандартным способом, наш элемент получился такой очень нежный, нету нигде соединительных, и вот такие красивые ажурные арочки. Далее, для того, чтобы
правильно измерить величину нашего мотива, нам обязательно нужно его немножко подпарить или отутюжить. И только потом мы уже измерим величину мотива и можем решить, сколько мотива необходимо для нашего изделия. Давайте изнаночку посмотрим. Вот лицевая сторона нашего мотива. Мы с вами отутюжили или подпарили наш мотив. И давайте посмотрим размер нашего мотива. Размер 12 сантиметров. Давайте с вами рассмотрим метод соединения наших мотивов между собой. Я уже соединила два мотива. И теперь мы рассмотрим наше соединение в более сложном варианте. То есть я буду соединять точно так же, только теперь уже две стороны. Обращаю ваше внимание, соединение мы начинаем после полного выполнения нашего мотива. Соединение мы будем выполнять соединительными петелечками или столбиками их называют. Мотив готов. Я, обратите внимание, начну вот с этой стороны. Лицевой стороной складываем мотивы, лицевой к лицевой стороне. Теперь я работу разверну, чтобы мне было удобно вязать. Вот таким образом. Наши столбики без накида, мы их складываем. И теперь смотрите, вот наша петелечка рабочая. Я ввожу крючок в самый первый столбик нашего мотива и просто протягиваю эту петелечку вот таким образом. Сейчас я нить подтяну, чтобы можно было удобно работать. Соединение мы будем выполнять, используя дальнюю полупетлю одного мотива и ближнюю полупетлю того мотива, который ближе к нам находится. И вот смотрите, наши первые столбики уже соединены. Теперь я захватываю эту полупетелечку, вот видите, и захватываю дальнюю полупетелечку второго мотива и выполняю соединительную. Как я и говорила, все соединение у нас будет выполняться соединительными полупетелечками. Ой, прошу прощения, соединительными столбиками или петелечками. И вот так аккуратненько, не спеша, мы выполняем с вами соединительные. Обращаю внимание, соединительные у вас не должны быть свободными или затянутыми. Они должны четко повторять вершинку ваших столбиков. Так аккуратненько, ровненько. Вот видите, мы с вами выполнили соединение. Оно идет по изнаночной стороне. И мы посмотрим, как смотрится лицевая сторона нашего соединения. Аккуратненько. У нас столбик напротив столбика. И мы захватываем полупетелечки. Вот таким образом. Здесь главное не спешите. Видите, хорошо, аккуратненько такая у нас как косичка получается. Ее не будет видно. А по лицевой стороне наш рисунок не будет нарушаться.
И мы практически завершили. Вот у нас с вами осталось 2 столбика. Раз. И последняя петелечка нашего. А нет, еще получается. Еще один столбик и еще один. Видите, у нас все столбики сошлись, как на одном, так и на другом элементе. Вот наше соединение. Так оно по изнанке смотрится. И я разверну не спеша. Мы посмотрим, как наше соединение смотрится по лицевой стороне. Вот так аккуратненько и красиво. И дальше мы продолжаем с вами работу. Нам нужно присоединить следующую сторону. Для того, чтобы ее присоединить, нам нужно соединительными пройти по воздушным нашим петелечкам. Опять же аккуратненько, не спеша. Мы вяжем соединительные по воздушным петелечкам. В каждую петелечку мы провязываем по одной воздушной. Опять же напоминаю, соединительная должна четко повторить величину вашей воздушной петелечки. Она не должна быть ни большой, ни маленькой. Вот она должна абсолютно быть такой же, как ваша воздушная петля. Тогда работа будет смотреться красиво и аккуратно. И далее мы с вами опять столбики наши так друг к другу как бы подтягиваем. И смотрите, уже с первого столбика мы начинаем соединение. Захватываем здесь мы переднюю, а там заднюю полупетелечку. И начинаем. Так идем по всей нашей стороне мотива одного и второго. Очень-очень аккуратно. Вот таким образом. Аккуратненько, нам осталось немножко совсем. Напоминаю, соединяемся за полупетельки. Здесь у нас ближайшая или передняя полупетля, а там дальняя. Вот видите, как аккуратненько, хорошо у нас с вами получается наше соединение. Мы видим с вами сначала изнаночную сторону. То есть мы сейчас видим только изнаночную сторону наших мотивов и соединений. И закончим соединение, посмотрим нашу лицевую сторону. Нам осталось совсем чуть-чуть. Мы завершили соединение. Опять же можем себя проверить, все столбики у нас сошлись. Все, ниточку вытянем пока. И если мы дальше никуда не присоединяем наши мотивы, мы можем нить обрезать. Давайте посмотрим на наше соединение. Вот хорошо видно, мы аккуратненько присоединили наш мотив к двум другим. Вот наше соединение. И вот видно, где именно мы прошли соединительными. Таким способом мы будем присоединять все наши мотивы в полотне нашего изделия. Мы соединили наши мотивы в единое полотно. Полотно обязательно отутюжили или подпарили. И давайте теперь посмотрим, изменился ли размер нашего мотива в полотне. 11,5 сантиметров ширина,
И высота 13 сантиметров. Ну, по ширине хорошо видно, что размер нашего мотива в полотне не изменился. Для переда и спинки мы соединили мотивы в единое полотно. Соединять можно мотивы двумя способами. Первый способ. Все 8 мотивов мы замыкаем в кольцо и выполняем 4 полосы по 8 мотивов. Я выполнила соединение другим способом. Поскольку соединение мотивов идет после полного их завершения, я выполнила 4 полосы по 8 мотивов, видно вот хорошо, не соединяя их, то есть выполнила просто полосы. А теперь уже после того, как мое полотно уже готово, я беру и аккуратненько соединяю уже знакомым способом наши мотивы в единое полотно. Напоминаю, соединение мы выполняем по изнаночной стороне. Для рукавов я выполнила 3 полосы, замкнутые в кольцо, по 3 мотива в каждой из этих полос. Давайте рассмотрим с вами, как присоединить рукав к основному изделию. Работать будем с этой стороны нашего изделия. После того, как мы наше основное полотно сложили пополам, у нас получилось 4 мотива — это перед, и 4 мотива — это спинка. Берем любой мотив рукава, любой из 3, и начинаем присоединение. Пока я покажу, как это выполняется. Вот смотрите, у нас это мотив спинки. Обратите внимание, мы лицевыми сторонами наши мотивы слаживаем, складываем друг с другом. Вот наш мотив рукава. 2 стороны у нас свободные. И одна сторона у нас будет присоединяться к спинке. Я заколю сначала булавочкой, чтобы было более понятно. А одна сторона у нас будет присоединяться к мотиву переда. Вот таким образом я тоже заколю булавочкой. Метод соединения у нас с вами остается такой же, как мы соединяли все мотивы. И вот таким образом будет присоединен наш мотив, точнее наш рукав к переду и спинке. Давайте вот так еще развернем и посмотрим. И вот я уже ниточку привязала, и мы начинаем присоединение этой стороны. Напоминаю, мотивы расположены лицом друг к другу. И я ввожу крючок в наши столбики. Напоминаю, мы захватываемся за, в данном случае, переднюю и заднюю полупетли. И начинаем присоединение за счет соединительных. Точно так же, как мы выполняли во всем изделии. Здесь мы захватываем переднюю, а в дальнем мотиве заднюю полупетлю. И вот таким образом, аккуратненько, не спеша, иголочку можно убрать, чтобы она нам уже не мешала. Мы начинаем присоединение. Такие соединительные. Напоминаю, соединительные мы выполняем не затянутые. И
в то же время и не рыхлые. Они четко должны повторять вершинку наших столбиков. Вот таким образом. Так высоединяем вот эту сторону. Мы выполнили с вами одно присоединение. И это мы присоединились с вами к мотиву спинки. И теперь переходим на присоединение к мотиву переда. Разворачиваем работу. Давайте лачку немножко уберем, чтобы она нам не мешала. И теперь соединительными мы аккуратненько с вами пройдем по воздушным. Не спеша. Последнее соединительное. Теперь начинаем присоединять уже непосредственно сами мотивы. Опять же захватываемся за полупетелечки. В данном случае передняя, ближайшая точнее полупетелечка и задняя. И точно так же выполняем соединение, как мы выполняли во всем нашем изделии. Работу берите поудобнее. Вот таким образом мы будем выполнять соединение всех столбиков наших. Мы выполнили присоединение нашего рукава. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Вот наш рукавчик. И вот основное полотно. Второй рукав мы присоединяем точно таким же образом. Мы присоединили оба рукава к нашему основному полотну. И давайте еще раз посмотрим, как присоединен рукав. Хорошо видно. Он присоединен двумя сторонами мотива к нашему основному полотну. И теперь, поскольку перед и спинка у нас одинаковые, мы отметили маркером спинку и начинаем работу вот с этой арочки нашего мотива, который находится на спинке. Под арочку вводим крючок, захватываем рабочую нить и выполняем воздушную. Далее под эту же арочку провязываем столбик без накида. Далее вяжем арку из 3 воздушных. 1, 2, 3. И здесь очень внимательно мы пропускаем вершинку первого столбика и вершинку следующего столбика, вводим крючок и выполняем столбик без накида. Далее 3 воздушных, накид на крючок, отсчитываем 1, 2, 3, в 4-ю вершинку вводим крючок, выполняем столбик с 1 накидом. Далее опять 1, 2, 3 воздушных, 2 накида на крючок и опять отсчитываем 1, 2, 3, в 4-ю вершинку вводим крючок и выполняем столбик с 2 накидами. Опять 1, 2, 3, 3 накида на крючок, отсчитываем 1, 2, 3, в 4-ю вершинку вводим крючок и провязываем столбик с 3 накидами. Далее опять 3 воздушные, 1, 2, 3, и выполняем 4 накида на крючок, 3, 4. Отсчитываем 1, 2, 3
вершинку 4-го столбика вводим крючок. И мы можем себя проверить. Это у нас с вами последний столбик должен получиться. И провязываем столбик с 4 накидами. Выполнили. Далее 1 воздушная, 5 накидов на крючок, 3, 4, 5. Вводим крючок под арочку и провязываем столбик с 5 накидами. 1, 2, 3, 4, 5. Далее опять 1 воздушная, 5 накидов на крючок, 3, 4, 5. И под следующую арочку вводим крючок и выполняем столбик с 5 накидами. 1, 2, 3, 4, 5. Далее опять 1 воздушная. И теперь будем выполнять столбик с 4 накидами. 4 накида на крючок, 3, 4. Вводим крючок в вершинку 1-го столбика и выполняем столбик с 4 накидами. 1, 2, 3, 4. Далее арочка из 3 воздушных. 1, 2, 3. И столбик с 3 накидами. И отсчитываем 1, 2, 3 в 4-ю вершинку, вводим крючок и вяжем столбик с 3 накидами. Далее опять 1, 2, 3 воздушные, столбик с 2 накидами. 1, 2, 3, в 4-ю вершинку вводим крючок, вяжем столбик с 2 накидами. Далее 1, 2, 3, столбик 1, 2, 3, в вершинку столбика вводим крючок и вяжем столбик с 1 накидом. И 1, 2, 3, отсчитываем 1, 2, 3, 4, вводим крючок и выполняем столбик без накида. Хорошо видно, у нас осталась 1 непровязанная вершинка. Так и должно быть. Далее мы выполняем 1, 2, 3, под арочку вводим крючок и выполняем столбик без накида. Давайте посмотрим, что у нас получилось, и продолжим работу. Пододвигаем немножко, чтобы нам удобно было работать. И переходим вот к выравниванию этого места. Выполняем опять 1, 2, 3 воздушные. Опять же очень внимательно пропускаем 1 вершинку, в следующую вводим крючок и выполняем столбик без накида. И выполняем все точно так же. То есть выполняем 3 воздушные, накид и отсчитываем 1, 2, 3, в 4-ю вводим крючок, вяжем столбик с 1 накидом. 1, 2, 3, 2 накида. 1, 2, 3, в 4-ю вводим крючок, провязываем столбик с 2 накидами. Опять 1, 2, 3. Теперь у нас столбик с 3 накидами. Отсчитываем 1, 2, 3, в 4-ю вершинку вводим крючок. И опять 1, 2, 3 и столбик с 4 накидами. 1, 2, 3 в 4-ю вершинку. 1, 2, 3, 4. Далее мы выполняем 1 воздушную и столбик с 5 накидами. 3, 4, 5.
Под арочку вводим крючок и выполняем 1, 2, 3, 4, 5. Далее опять воздушная и опять столбик с 5 накидами. 3, 4, 5. И провязываем 1, 2, 3, 4, 5. И опять 1 воздушная и столбик с 4 накидами. 3, 4. Обратите внимание, опять же, в первый столбик предыдущего ряда. 1, 2, 3, 4. Выполнили. И теперь очень внимательно. Давайте я немножко остановлюсь здесь и посмотрим подробнее. У нас с вами остается одна сторона нашего мотива. И далее будет 3 арочки. Мы посмотрим, как мы будем здесь выполнять сокращение и выравнивание за счет разновысоких столбиков. Мы выполнили столбик с 4 накидами и продолжаем работу. Я немножечко пододвину нашу работу таким образом, чтобы удобно было работать. И выполняем. Арочка из 3 воздушных. 1, 2, 3. И теперь у нас с вами будет столбик с 3 накидами. Опять же 1, 2, 3 вершинки пропускаем, в 4-ю вводим крючок и выполняем столбик с 3 накидами. Далее опять 1, 2, 3. 2 накида на крючок. Пропускаем 1, 2, 3, в 4-ю вводим крючок и выполняем столбик с 2 накидами. И теперь очень внимательно. Далее мы выполняем арочку 1, 2, 3 из 3 и опять выполняем столбик с 3 накидами. 3 накида. 1, 2, 3. 4-ю вершинку ввожу крючок, выполняю столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. Выполнили. Далее 1, 2, 3 воздушные и вяжу столбик с 4 накидами. 1, 2, 3. Ввожу крючок в 4-ю вершинку и провязываю столбик с 4 накидами. 1, 2, 3, 4. И обратите внимание, одна вершинка столбика без накида в предыдущем ряду должна быть не провязанная. Мы с вами выполняем все верно. И теперь я опять же подчеркиваю, у нас 3 свободные арочки, в которые мы будем провязывать столбики с 5 накидами. Выполняем. 1 воздушная, 5 накидов на крючок, 4, 5. Под арочку вводим крючок и провязываем первый столбик. 1, 2, 3, 4, 5. Опять воздушная, 5 накидов на крючок, 3, 4, 5. И под следующую арочку выполняем столбик с 5 накидами. 1, 2, 3, 4, 5. И еще 1 воздушная и опять столбик с 5 накидами. 3, 4, 5. И под последнюю 3-ю арочку. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Вот все наши 3 столбика, их хорошо видно.
Выполняем далее одну воздушную и столбик с 4 накидами. Обратите внимание, столбик с 4 накидами я выполняю, пропустив одну вершинку столбика без накида предыдущего ряда, то есть во вторую вершинку. Выполнили 1, 2, 3, 4. И далее выполняю арочку из 3 воздушных. 1, 2, 3. Выполняю 3 накида на крючок, пропускаю 1, 2, 3, в 4 вершинку ввожу крючок, выполняю столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. Далее опять арочка 1, 2, 3 и столбик с 2 накидами. 1, 2, 3, в 4 ввожу крючок и провязываю этот столбик. Далее опять 1, 2, 3 воздушные, накид на крючок, 1, 2, 3, в 4 столбик ввожу крючок, выполняю столбик с 1 накидом. Далее 1, 2, 3, 1, 2, 3, в 4 столбик ввожу крючок. Обратите внимание, это последний столбик. Выполняю столбик без накида. И теперь 1, 2, 3 под арочку. Выполняю столбик без накида. Давайте остановимся и посмотрим, что у нас получилось. Вот наши 3 арочки захватились и провязались столбиками с 5 накидами в области проймы. И верхняя часть спинки. Мы с вами перешли на рукав. Теперь будем работать с рукавом. Разворачиваем работу поудобнее и выполняем как на спинке. Опять же 1, 2, 3 воздушные, и мы отступаем 1 столбик, следующий вводим крючок, выполняем столбик без накида. 1, 2, 3, накид, 1, 2, 3, в 4. Еще раз 1, 2, 3, в 4 вершинку ввожу крючок, выполняю столбик с накидом. 1, 2, 3. Теперь столбик с 2 накидами. 1, 2, 3, в 4. Далее у нас арочка из 3 и столбик с 3 накидами. 1, 2, 3, 4 вершинку, выполняю столбик с 3 накидами. И далее опять 1, 2, 3 и столбик с 4 накидами. 1, 2, 3, столбик, обратите внимание, мы провязываем в последний столбик предыдущего ряда. 1, 2, 3, 4. 1 воздушная, и тут у нас с вами 2 арочки. Мы провязываем столбики с 5 накидами. 3 накида, 4, 5, и под арочку выполняем 1, 2, 3, 4, 5. Воздушная, и опять столбик с 5 накидами. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Далее опять 1 воздушная и столбик с 4 накидами. 3, 4, вершинку первого столбика. То есть точно так же, как и здесь, чтобы было симметрично. 1, 2, 3, 4. Выполнили. Далее 1, 2, 3
и столбик с 3 накидами. Раз, два, три, в 4 столбик с 3 накидами. Раз, два, три. Далее раз, два, три. Столбик с 2 накидами. Раз, два, три, в 4 столбик с 2 накидами. Раз, два, три воздушные. Раз, два, три, 4 столбик с 1 накидом. Раз, два, три. Раз, два, три и в 4 вершинку столбик без накида. Обратите внимание, у нас одна вершинка осталась не провязанная. Раз, два, три. И под арочку я выполняю столбик без накида и останавливаюсь и смотрим, что у нас получилось. Мы с вами выполнили, точнее выровняли эту часть рукава и уже перешли на перед нашего изделия. То есть со стороны спинки мы уже выровняли рукавчик и перешли на выравнивание со стороны переда. Работу я разверну. Напоминаю, мы перевернули работу и теперь работаем с рукавом со стороны переда. Продолжаем работу. После того, как выполнили столбик без накида под арочку, выполняем еще одну арку из 3 воздушных. И теперь очень внимательно выполняем столбик без накида, вершинку самого первого столбика предыдущего ряда. И далее выполняем 3 воздушные. Раз, два, три. Столбик с накидом. Отсчитываем. Раз, два, три. В 4 вводим крючок. Выполняем столбик с 1 накидом. Далее арочка из 3 и столбик с 2 накидами. Раз, два, три. В 4 вводим крючок и выполняем столбик с 2 накидами. Опять арочка. Раз, два, три. И столбик с 3 накидами. Раз, два, три. В 4 вводим крючок. Провязываем столбик с 3 накидами. Далее опять раз, два, три. Столбик с 4 накидами. Отсчитываем. Раз, два, три. В 4 вершинку вводим крючок. И провязываем столбик с 4 накидами. Раз, два, три, 4. И обратите внимание, у нас вершинка одного столбика осталась свободная. Далее у нас, напоминаю, 3 арочки. И мы будем провязывать столбики с 5 накидами под эти арочки. Воздушная. И 5 накидов на крючок. 4, 5. И провязываем первый столбик с 5 накидами. Раз, два, три, 4, 5. И воздушная. Далее 3, 4, 5. Второй столбик. Раз, два, три, 4, 5. Воздушная. И 3, 4, 5 накидов. И третий столбик. Раз, два, три, 4, 5. Мы с вами выполнили 3 столбика. Далее воздушная и столбик с 4 накидами. 3, 4. Пропускаем вершинку первого столбика и вершинку следующего столбика. Вводим крючок и выполняем столбик с 4 накидами. Раз, два, три, 4. Давайте остановимся
Посмотрим, что у нас получилось. Вот мы с вами завершили выравнивание нашего рукава и уже переходим на выравнивание нашего переда. Работу разворачиваем, пододвигаем, чтобы нам было удобно. И продолжаем. После того, как выполнили столбик с 4 накидами, выполняем арочку. 1, 2, 3 из 3 воздушных. И выполняем столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. Четвертую вводим крючок, выполняем столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. Далее столбик с 2 накидами. 1, 2, 3 в четвертую. Крючок и столбик с 2 накидами. И далее очень внимательно. 1, 2, 3 воздушные. И выполняем столбик с 3 накидами. 1, 2, 3 в четвертую вводим крючок и выполняем столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. И далее 3 воздушных. 1, 2, 3. И столбик с 4 накидами. 1, 2, 3. И обратите внимание, столбик с 4 накидами я выполняю в нашу последнюю вершинку столбика без накида. В предыдущем ряду столбик с 4 накидами мы провязали. И далее, как мы и выполняли ранее, воздушный столбик с 5 накидами. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Воздушная и еще один столбик. 3, 4, 5. Под следующую арочку. 1, 2, 3, 4, 5. Далее воздушная и столбик с 4 накидами. 3, 4. Обратите внимание, столбик я ввожу в вершинку первого столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Давайте остановимся, еще раз посмотрим, что у нас получилось. И вот мы продолжаем работу. Выполняем дальше 3 воздушные. 1, 2, 3. И столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. Четвертую вводим крючок. И выполняем столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. Далее опять 1, 2, 3. Столбик с 2 накидами. 1, 2, 3. В четвертую столбик с 2 накидами. Далее 1, 2, 3. Столбик с 1 накидом. 1, 2, 3. В четвертую столбик с 1 накидом. И 1, 2, 3. 1, 2, 3. В четвертую столбик без накида. И обратите внимание, вершинка одна осталась свободной. 1, 2, 3 воздушные. Под арочку вводим крючок, выполняем столбик без накида. И работу продолжаем. Пододвигаем, чтобы нам удобно было работать аккуратненько. И выполняем арочку из 3 воздушных. 1, 2, 3. Пропускаем вершинку столбика и вершинку следующего столбика вводим крючок, выполняем столбик без накида. Далее 1, 2, 3.
накид и выполняем 1, 2, 3, вершинку 4-го столбика вводим крючок, провязываем столбик с одним накидом. Далее 1, 2, 3 и столбик с 2 накидами. 1, 2, 3 и столбик с 2 накидами. Далее опять 1, 2, 3, столбик с 3 накидами. 1, 2, 3, в 4-ю вводим крючок и выполняем столбик с 3 накидами. И опять 1, 2, 3, и нам осталось выполнить столбик с 4 накидами перед нашими арочками. Так, 1, 2, 3, в 4-ю вводим крючок. Вот хорошо видно, это последний столбик, его вершинку мы ввели крючок и провязываем столбик с 4 накидами. Выполнили. Далее воздушно и под арочки провязываем, как и ранее мы это делали, столбики с 5 накидами. 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Теперь 5. И завершаем наш столбик. Далее опять 1 воздушная и еще один столбик с 5 накидами. 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Далее воздушный, и у нас будет с вами столбик с 4 накидами. 3, 4, столбик мы выполняем в первый столбик предыдущего ряда. 1, 2, 3, 4. И давайте посмотрим, мы с вами выполнили. Находимся сейчас в центре нашего переда. Вот давайте посмотрим. Хорошо видно. Мы переходим на вторую часть нашего переда. И после того, как выполнили столбик с 4 накидами, будем выполнять арочки из 3 воздушных. Я опять же аккуратненько работу пододвигаю, чтобы было удобно работать. Продолжаем. 1, 2, 3, столбик с 3 накидами. 1, 2, 3, в 4-ю. Опять 1, 2, 3, столбик теперь с 2 накидами. 1, 2, 3, в 4-ю вершинку. Далее опять 1, 2, 3, столбик с 1 накидом. 1, 2, 3, в 4-ю вершинку. И 1, 2, 3, столбик без накида. 1, 2, 3, в 4-ю. Еще раз. 1, 2, 3, 4-ю вершинку. Обратите внимание, один столбик, одна вершинка остается не провязанная. 1, 2, 3, вводим крючок под арочку и выполняем столбик без накида. И теперь продолжим работу. Выполняем опять же 1, 2, 3. Пропускаем вершинку одного столбика, вершинку следующего вводим крючок, выполняем столбик без накида. Далее опять 1, 2, 3 и столбик с накидом. 1, 2, 3, в 4-й. Далее опять 1, 2, 3, столбик с 2 накидами. 1, 2, 3, в 4-й.
Раз, два, три, столбик с 3 накидами. Раз, два, три, в 4-ю вершинку, столбик с 3 накидами. Давайте немножко повернем работу. И продолжаем. Опять арочка. Раз, два, три. И столбик с 4 накидами. 3, 4. Раз, два, три. Обратите внимание, столбик с 4 накидами. Выполняю последний, вершинку последнего столбика. Раз, два, три, 4. Воздушная. И тут, как и делали мы раньше, выполняем 3, 4, 5 накидов и под арочку столбик с 5 накидами. 3, 4, 5. Воздушная. Еще один столбик. 3, 4, 5 под следующую арочку. Раз, два, три, 4, 5. Далее одна воздушная, столбик с 4 накидами. 3, 4. Обратите внимание в вершинку первого столбика. Раз, два, три, 4. И теперь останавливаемся и посмотрим. Перед мы практически с вами завершили. И теперь опять будем выполнять наше сокращение на пройме. В следующей части мы продолжим с вами работу.